И что теперь куда? Да, хоть как, прям начинай, да и все. Ну, надо что-то продумать, что я в цветах-то всяких. Ну, это же И в руки хорошо. ничего не беру, и ничего не делаю. Да, Вот так вот стою. Уже да. пою. Уже поешь? В краю, где пурга свистит, где ветер и снег, быть может, на полпути устал человек, начнет отставать, начнет ругать пургу, но друга спасет костер на снегу. Сейчас за окном цветы, и в мире тепло, но если заметишь ты, что мне тяжело, что я отступить могу, упасть могу, ты мне разведи костер на снегу. Ну, супер. Все?